Сегодня в ремонте машинка Beko. Она не включается. То есть выбирается программа. Машинка никак не реагирует ни на что. Не закрывается замок люка. Главная проблема была в замке. Сейчас разберу модуль. Покажу, что пришлось поменять. Сниму кожух. И покажу, какие детали пришлось поменять. Сгорел вот этот семистр Z3M. Тоже рядышком сгорел вот этот резистор. 102 номер. Также вот этот 471 тоже сгорел. Ну, по сути, вот эти три детали поменял. С разъема замка, который вот сюда подключается. Вот эти перемычки, они как раз идут на этот семистр. Ну, он был взорванный. Поэтому поменял эти три детали. Ну и машинка заработала. Бывают, конечно, случаи из-за сгоревшего семистра. Сгорал также процессор. Думаю, если у вас что-то похожее будет, то поменяв эти запчасти, эти детали, вы сможете ее отремонтировать. Все, всем успехов!